Всем привет, с вами я, Майнекс, и я решил, что мой канал будет посвящен только оригами, но не будет выходить ни тестов на психику, а вот только оригами. Ну вот, сегодня я буду делать вот такой кошелечек, тут есть два отсека, так, ну вот он вот такой. Давайте начнем, вот я вот сюда положу. Так, для начала берем и складываем лист пополам. Так, делаем здесь складочку, разворачиваем и складываем лист еще вот так. Ну, складываем поперек, точнее. И также делаем складочку. О. Разворачиваем. Теперь берем вот этот уголок и притягиваем его, складываю. Короче, вот так делаем. Я забыл, как это называется. Так, второй уголок делаем также. Переворачиваем. И на этой стороне делаем точно так же. Делаем складку. Теперь отступаем примерно сантиметр, ну, на глаз. И складываем вот этот уголок. Раз. И два. Вот такая фигура у нас получилась. Так. Теперь вот эту грань нужно пригнуть к центру. Вот эту часть, точнее. Ай-яй-яй-яй, извините. Так, я прошу прощения, на меня напал собственный кот. Он прыгнул мне на спину. Так, вот эту часть пригинаю вот к серединке. Так. На другой стороне делаем так же. Так, вот что у нас получилось. Теперь переворачиваем. Здесь у нас ровная сторона. И делаем вот. Сейчас. Делаем вот так. Если вы делаете цветной бумагой, то будет вам посложнее это делать, потому что я делал вон с белой бумаги, это было полегче. Так. Так. И с другой стороны делаем так же. Все, вот что у нас получилось. Теперь делаем, ну, сгинаем пополам. Вот, у нас получились уже вот два кармашка. И теперь вот с одной стороны вытаскиваем вот этот уголок. Кошелек готов. Теперь можно как-нибудь вот здесь его украсить. Сейчас я его украшу и включу обратно. Так, ну вот, я вырезал сердечко и приклеил. Ну ладно, с вами был Майнекс, всем пока.